Ребята, опять ЧП. Еду я из Москвы в Краснодар, возвращаюсь. Купе у меня с попутчиками. И вот молодая пара, вот сейчас покажу вам. Вот молодые ребята совершенно. И парень говорит своей девушке: а ты туфли убрала в чемодан? Я как это услышала, друзья, я просто захотела выйти в поле абсолютно. Вот в поле выйти из вагона и убежать, куда ноги ведут. Но, ребята, я же вас не сыкло какое-то. Смотрите, сейчас что будет. Молодежь, говорите правильно. Сидят.